Владимир Владимирович Маяковский. Хорошее отношение к лошадям. Били копыта, пели будто. Гриб граб, гроб груб. Ветром опита, дома обута, улица скользила. Лошадь на круг грохнулась, и сразу зазевака-зевака. Штаны, пришедшие к кузнецким к Лёше, сгрудились. Смех зазвенел и зазвякал. Лошадь упала, упала лошадь, смеялся кузнецкий. Лишь один я голос свой не вмешивал в бой ему. Подошел и вижу, глаза лошадиные. Улица опрокинулась, течет по-своему. Подошел и вижу. За каплище-каплище по морде катится, прячется в шерсти. И какая-то общая звериная тоска, плеща, вылилась из меня и расплылась в шелесте. Лошадь не надо, лошадь слушайте, чего вы думаете, что вы их лошадь? Деточка, все мы немножко лошади, каждый из нас по-своему лошадь. Может быть, старая не нуждалась в няньке, может быть, и мысль ей моя, казалось, пошла. Только лошадь рванулась, встала на ноги, ржанула и пошла. Хвостом помахивала рыжий ребенок. Пришла веселая, стала в стойло, и все ей казалось, она же ребенок. И стоило жить, и работать стоило.